Сегодня 15 Самое главное, что октября 2016 года. Мы встречаем Покрова, ВСУ и вообще школьный этот Владислав Николаевич Смоглюк предложил заснять. Ой, супер. Вот у нас есть свой Федерико Феллини, он же Саня Бойко, он же главный... Снимай огонь, огонь, огонь. Огонь, огонь, Огонь! огонь, огонь, совсем огонь, да. Куда пошел? Сейчас, сейчас. Слушай, тоже негодяй. Сейчас я засниму этот. Такой этот. Видео, шмидео, конец связи.